Ребята, всем привет! И это вторая часть, как я чиню кашель свой. О, это Бронхорез, да? Проблема. Ага. Я запиваю обычной водой. Теперь надо долго напиваться, чтобы запшикать горло и ничего не есть и не пить где-то 15 минут. Ай, больно. У меня серебряная вода. А как я буду чинить свое горло, смотри в третьей части.